почему я занимаюсь хирургией нарушения прикуса, движением вот именно челюстей. Меня с самого начала моей карьеры привлекла именно идея, что мы можем влиять и на эстетику, и на функцию одновременно. Да? То есть мы делаем людей лучше и в отношении здоровья и красоты. Люди к этому быстро привыкают, никаких проблем с этим не испытывают и совершенно спокойно это носят. Потом. Ну, замечательно. То есть можно и морковку погрызть, и на публике выступать. Морковку нежелательно на период радозаживления, да, но в целом как бы особо глобальных ограничений нет. Просто волшебство. Спасибо, Роман Надеюсь, Феликсович. что так, да, приходите, будем рады вам помочь.